Я начал слышать это около недели назад. Каждую ночь, ровно в 3, из стены за кроватью доносился тихий стук. Сначала я думал соседи, но звук был слишком медленный, как будто кто-то просто проводит пальцами по бетону. Вчера я не выдержал и приложил ухо к стене. Стук сразу прекратился. А потом, с той стороны, кто-то тихо постучал в ответ. 3 раза. Сегодня утром я заметил трещину, и клянусь, она стала больше.